Привет, друзья! Сегодня у нас 17 февраля, и у нас снова зима. Зима у нас бывает так редко, что мы радуемся снегу, как дети. Вот вчера была теплая погода, снег хорошо сел, были уже дорожки грязные. А сегодня опять началась метель. Посмотрите, как красиво. Снега намело очень много. Погода теплая, 0-1. И вот такой вот снег идет, крупный, красивый. Дорожки уже замело. Мы тут лепили снеговика с сыном. Он уже растаял, видите. Сегодня будем по новой лепить и кататься на санках. Вот такая у нас замечательная погода. Радуемся снегу. Раньше зимы были гораздо снежнее. Я помню, в моем детстве родители меня катали на санках, отвозили в детский сад на санках, мы катались на горках. А сейчас снег бывает редко. Вот мы только в середине февраля достали санки, чтобы сына покатать по снегу. Дорогие зрители, сейчас 17:45, на улице еще светло. Посмотрите, погода замечательная, снег все идет и идет. Дорожек уже почти не видно во дворе. Все замело снегом. Здесь тоже уже следы почти спрятались. Посмотрите, уже сколько снега лежит. Такая красота. Приготовила санки. Сейчас пойдем опять гулять. Вот, смотрите, сколько снега. Тут прошлись немножко. Намело так намело. Даже калитка не открывается. Надо снег чистить. Смотрите, какой слой. Это вот за сегодня насыпало снега. Вчера у меня здесь уже были лужи. Класс! Вот это красота у нас! Просто прелесть! Пойдем сейчас гулять. Сыночка, скажи привет. Привет, привет! Ты готов? Снегом заметает твои санки. Так, папа у нас решил снег почистить сразу. Папу не показываю, папа у нас не любит. Красота, метель на улице. Чистим, чистим снег, да? Да. Красота. Что-то наш папа куда-то разогнался снег чистить и соседям почистит. Классно. Посмотрите, какой слой снега насыпало. Класс. Красота, красота. Ой, ребенок рад. Снег такое счастье. Папа наш дорожки прочищает. По всей улице решил тут почистить. Снег. Ходить, чтобы было хотя бы удобно. Привет. Запыхался. Только не упади. Попрыгун. За всю зиму хоть снег почистить. Радость какая. На санках покататься, снеговика слепить. Снег метет и метет, а сын вот снег чистит. Расчищает свою машинку. Сказала, тут со двора не сможет выехать, да? Да. Старательно лопаткой снег чистит. Папе помогает. Молодец. Да, снега уже много. Смотрите, вот уже стало. Уже вот ноги тонут. А тут еще больше. Тут переметы. Оп. И вот как. Уже нога тонет. Вот умничка. Какие-то лабиринты. Тут дорожка. Тут дорожка. Папа как-то квадратами всех чистит. Прикольно. Это чтобы по кругу можно было ходить? Да? Я тебя не показываю, не переживай. Сын тут старается, а я бездельничаю. Я, как всегда, снимаю. Все, пока-пока. До скорой встречи.